Кульминация торжественной церемонии совсем близко. И вот на фасаде арки главный символ нашей страны – флаг России. Белый – чистота, мир, благородство, синий – духовность, постоянство, красный – сила и пролитая за Родину кровь. Через несколько секунд на сцену выйдут все участники шоу, а к ним присоединится исполнитель и автор песен «Шаман». Он уже на сцене. И еще артисты из Донецкой. Россия священная, наша держава, Россия. Все времена славься, Отечество.